Чент розбита дорога, що вже багато років поспіль створює аварійну небезпечну ситуацію на ділянці маршруту з Павлограду у Тернівку в селі Богданівка. Здається, до останнього часу залишалася поза зором місцевої влади та облавтодору. автодору до того часу, поки небайдужі автомобілісти вийшли на акцію протесту 16 червня, перекривши рух транспорту. На такі крайні міри їх спіткав відчай, адже терпіти кажуть, сил вже не вистачає. Весь поток транспорта идет через эту дорогу. Ну, на сегодняшний день вы можете наблюдать ее состояние. Состояние этой дороги практически не меняется уже на протяжении, ну, я не знаю, лет шести. На сегодняшний день, невзирая на обстановку в нашей стране, было принято решение, решение о перекрытии данного отрезка дороги, чтобы обратить внимание. То, что в данном случае начнут снова говорить, что ситуация критическая в государстве, идет война, денег нет, но элементарные деньги найти на две машины доменного шлака и загнать раз в месяц грейдер, чтобы он прошел и спланировал данный отрезок, не составляет никакой сложности. Ямы на дороге, глубина яких иногда достигает майже 20 сантиметров, створюють реальную небезпеку и для пассажиров межмиського транспорту, адже саме по цій ділянці дороги ездят автобусы межмирского напрямку, та авто автобуси, що доставляють шахтарів на роботу. Микола Семенович, водій шахтарського автобусу, розповідає про незручності, які спричиняє проблемна ділянка вже протягом багатьох років. Кожен день їжджу по цій дорозі, і ці мені ями вже очень много достали. Не вовремя привозяться на сміну. люди. Як це впливає на безпечність ваших пасажирів? Влияет, очень влияет. Потому что они, не дай бог, я качнулся где-то, ударился человека, об стекло или об, об, об сидение там, К, колыхнуло, ну, как сказать. Не только водители страждают через цю проблему. Местные жители не меньше стурбовані проблемной ділянкою дороги. У нас же дети в школу ходят и на работу, мы с по и в третью, в четвертую сходим, что это. Они же заезжают, уж видите, сами под вот самый двор уже и камни выносим, все, и пыль во двор, не форточки, ж ничего не открыть. И вот на велосипеде, то есть смотрите, какая дорога, они поразгартывали, а трактором вот это шкучи не поубирали, ничего. Шо, ну, и многие жители возмущаются, ну вот представьте, мы же ходим и на маршрутку школьную туда, там же ни тротуара, ни деревья, ничего не выработаны. Вот дети ходят, вот у нас центральная улица, дети ходят в школу. Человек 30 у нас с этой стороны только ходят, что. Я к Мартовицкому, у нас по осени приезжал Мартовицкий, подымала вопрос, я же говорила, чтобы сделать ограждение тротуар. Не надо ни брусчатку, ни асфальта, хотя бы ограждение, чтобы... ну как вот по смене школьники идут, дети. Глава сельсовета приезжал, разгорнули трактором, но они же эти, ничего не поубирали. Трактор проехал, он тут стоял вот по ту сторону, трактор по эту разгорнул и все, больше никакого ничего движения. А вы обращались к нему со своими Многие жители обращались уже неоднократно сказали, ну вот когда Мартовицкий был, секретарь сельского совета Елена Васильевна все позаписывала, что сказали, что это будет все делаться. Никаких продвижений, ничего нету. Два тижни нет? по школяр Владислав, едущий велосипедом, вскочив у яму, саме на ті ділянці дороги. Результат – перелом руки. Ну, ехал на велосипеде, наткнулся на яму, передним колесом перевернулся, перелом лучевой кости. Врачи сказали, что месяц нужно ходить в гипсу. У нас в классе Пока я учился в этом году, у нас 8 человек поломали руку. Да, на этой дороге с ямами попала не тільки в яму, але й на 32 тисячі гривень. Саме таку суму віддала Наталя за ремонт ходової та заміну колісних дисків тиждень потомнішахт. Нішахтюрно, я предприниматель. Є ж сюди на роботу. Тридцять дві Ну вам смотрі колесо над ями. Терпець увірвався. Тому автомобілісти пішли на радикальні дії, перекривши ділянку місцевого хайвею. Саме так називають вони ділянку аварійно-небезпечної дороги в Богданівці. Більшість транспорту зупинилося майже на дві години. Чиї автівки мали більший кліренс їхали повз ліс об'їзними шляхами. Майже дві години очікування і на місце народного затору нарешті прибув сільський голова Богданівки Олексій Грищенко, за словами якого сільська влада неодноразово зверталася до керівництва області з проханням передати на баланс селищної ради цю ділянку дороги. Эта дорога находится на балансе Адора. Если бы она была на балансе совета, мы могли бы планировать и делать ремонт. Мы обращались в том году, в этом году, к району к Чинину Райатодор, чтобы делать ремонт. Мы своими силами старались сделать отсыпали, эти ямочные ремонт, и нам помогала совместно. Ну, это буквально месяц и тоже. Так что область должна заниматься этими дорогами. Или пусть передают на баланс сельского совета. А вы когда-то обращались, да? Ще лістом дважды в этом. Вот депутати стоять дорогу нам адасі, дорога ідеальному стані. Привіт області, передайте. Більшість автомобілістів, які кожного дня проїжджаючи ділянку аварійної дороги в селі Богданівка та згадуючи владу й автодор незлими добрими словами, не тільки підтримували активістів, а й приєдналися до акції. Натомість деякі агресивно налаштовані пасажири, до речі, які не сиділи за кермом автівок, нецензурно лаячись, вимагали припинити. Акцію мовляв, нічого у вас не вийде. Я на роботу не Я співато на роботу. Я тоже на роботу вашу там убирає своє Я тоже на роботу зламалась машина. Вот машина тут зараз. В общем, в, общем, в общем, вот такая вот ситуация. Я понимаю, что многие люди не, не согласны, но этот человек точно так же может завтра ехать, и вот этот человек по этому участку, точно так же он разобьет себе колесо. В лучшем случае, в худшем случае может создаться аварийная обстановка, за которой пострадает другая машина. И все. Поэтому в данный момент надо сделать вот, вот таким вот образом. Ну, человек вот решил вот таким вот образом сделать. Ну.

так не хуй. Как, как это так, блядь? Ну, ну Клоу, Сам ты клоун. На работе <сос> все. Значит, на... А то, что без бездорожья у нас нормально. Понимаешь, это нормально. Останавливайте <сосы> <этим, сосы> депутатов в Ливерте. А, а, а причем я все не будем останавливать? Какой же ты хуй работу спешишь? Блять, нормально или нет? А ты не нормальный, А мне заранее сказали, что на работу не надо идти или шо? Если тебе надо на работу, да? А мы тут стоим просто так, короче, мы тут стоим, понимаешь? А? Это, Есть. Я говорю, то, что без дороже никого не держу. На лавочке будем болтать языками. Ты шел все, все правы. А тебе на работу я. Я объезжаю, езжай на работу. Срочно работники Работник. Работу, пьяный едет на работу. Сука. Какая работа на работу, работает. Віктор Дуднік, голова Павлоградської районної адміністрації, прибувши на місце події, підтримав активістів, пообіцявши донести проблему до верхів. Эта дорога находится на балансе автомобильных дорог Украины и финансируется с бюджета. Вопросы, если вас интересуют, я могу вам показать письма, написанные в том году руководителю автомобильных дорог Киев, руководителю автомобильных дорог Днепропетровскую область, и плюс просили депутатов, и депутаты обращались. Но финансирование поставили только ямочный ремонт, в том году ямочный ремонт сделали, в этом году еще ни копейки денег, ну вы знаете, что делается в бюджете, ни копейки денег, ни на какие такие ремонты не выделялись. Не я хозяин этих дорог. И я не, управлял... знаю, и не знаю ситуацию по всей Днепропетровской области. Вы не поддерживаете, да, действия? Почему? Я поддерживаю, обязательно сообщу. Вот, Про... как, вот какое решение примут, я ж не знаю. Закончилась акция автомобилистов с сподеванием на то, что их нарешті почуют. Здесь не то, что ездить, здесь ходить невозможно, потому что обочина, смотрите, ни тротуара, ни дорожки, ничего нету. Люди вон восстали. Жители говорят, дышать нечем, это пыль, все, положили камни там, что такое Ямочная дорога, не просто ямочная, просто ямы в колено, ну, замеряли там 10 сантиметров Просто мне хочется сейчас пойти, показать лужа, где люди зарабатывают на шиномонтаже Дай бог им здоровья, да, это коммерция Но не таким способом, чтобы никто не обращал внимания Каждый день через день сюда ездит. Голова селирады, которую возглавляет сейчас Грищенко Алексей Григорьевич. И он не может этого не видеть, который получает с державного бюджета гроши и ничего не вкладывает. Люди платят сейчас за бензин, где должно идти на вкладывание дороги. Вот смотрите, вот машины ездят по обочине, где ходить людям? Вот смотрите, вот такие вот ямы, вот здесь ездят машины. Где ходить, например, нашим детям, моим внукам? В магазин или на остановку это просто ну нереально я считаю это бесхозяйственность И... пожалуйста камеру вот живет например я не знаю они сейчас здесь он раньше был депутат местный вот смотрите положили люди ветку вот смотрите ямба я не постесняюсь я человек не гордый вот смотрите я специально взял рулетку нормально вот я засовываю сколько тут 14 сантиметров. И также дальше, вот там еще яма, там еще больше. Я сто процентов даю. Вот, вот это, смотрите. Никто обочину не, не то, что не горнет, Они а даже не пытается что-то засыпать. Хотя бы доменным шлаком. Не надо, понятно, сейчас там тяжелое время. Но вот это вот, я считаю, это безхозяйственность. И за это надо наказывать. И пользуясь случаем, я вас попрошу это все

Вже наступного дня журналісти телеканалу Дніпро, їдучи в тернівку, побачили, що проблему терміново вирішують. «Облавтодор» розпочав ямковий ремонт аварійної ділянки дороги. За одну добу знайшли відповідального робочу силу і, напевно, гроші на ремонт дороги. Залишається одне питання: чому до цього часу, коли терпець людей увірвався, їх руками ніхто не чув.